Здравствуйте, мои дорогие друзья! Мы давно с вами не виделись. У меня были разные дела. Там ко мне приезжали в гости в Анталии друзья, родные. Я с ними была занята, но все время думала о вас. Хотела быстрее найти время и записать для вас хорошие, интересные темы. Я Юлия Асланова, бабушка как девушка, и я живу в Санкт-Петербурге. Я врач-дерматолог, косметолог инъекционной пластики и врач-психоаналитик. В пандемийной ситуации я выбрала место Анталия, которое я почти с 9 года езжу, отдыхаю. Вот этот раз я решилась немножко дольше остаться, взяла вид на жительство и здесь наслаждаюсь солнцем. И встречаюсь с друзьями, общаюсь и участвую в разных мероприятиях. Сегодня я, как любимое место, нахожусь в Калайчи. Это старый город. И хочу сегодняшнюю тему с вами обсуждать. Это храп человека во сне, который многие считают, что это чисто эстетически. На самом деле это достаточно медицинский и диагностический, и, можно сказать, очень проблемный вопрос, потому что формируется это не в взрослом возрасте, когда говорят, что кто-то много курит, кто-то много пьет. На самом деле это след патологии с детского возраста, когда носоглотки, аденоиды, миндалины поражаются стрептококками. Из этих полезотворяющих коков возникает несколько вопросов инфекционного инфильтрата. Инфильтрат накапливается то в аденоидах, то в миндалинах, и со временем поражает окружающие тканевые зоны, и в основном, где зона язычковая сверху, которая мягкое небо, которое обвисает немножко в кончике языкового. Это изначально природой придумано, что в момент проглатывания пищи, чтобы пища не попадала в зону дыхательных путей и носоглотки, со временем поражающие вот эти стрептококки, создавая хронические фарингиты, ларингиты, часто ангины, расслабляет мускулатуру вот этого мягкого неба, как занавеска опускается вниз. Во время полного расслабления человека, но обычно, когда они выпивают, больше теряет цензуру и контроль. И поэтому многие думают, что это когда много пьет, и это получается нет. Проблема остается всегда, проблема не решается только какими-то там физическими вопросами. Поэтому болезнь происходит и исходит из раннего возраста. И самый эффективный метод лечения вот этого храпа, чтобы людям было комфортно жить, обитать, быть партнерами в жизни и не быть достаточно проблемными во время сна, это решается только хорошо оперативным путем. Доктор, который хочет понять, какие происходят проблемы за ночь, когда человек во время сна храпит и периодически закрывается, опускается вот это мягкого неба, закрывает дыхательные пути. И доктор делает обследование с тонометром, который за ночь регистрирует реально несколько остановки сердца, потому что когда кислород не попадает в дыхательные пути, ритм сердечной работы тормозятся, и центральная нервная система и мозг, не попадая кислорода, на этот центр дыхания идет такие микроостановки. У меня одна подруга, у нее большая проблема, ночью она храпит, хотя не пьет у меня алкоголь, ничего, но она в детстве очень часто болела такими хроническими болезнями, в основном ангина, и у нее деформировалась ткань вот верхнего неба, она отпускается вот как эта тканевая часть на ночь, дыхательные пути, и закрывает. Плохо эта болезнь тем, что со временем очень сильно формируется сердечно-сосудистая ишемическая болезнь и нервной системы, и, конечно, недостатки кислорода мозгом, и человек создает после ночи, утром, как бы не отдохнувший, как будто танк прошел на человеке,
и просто ощущение нежелания бодрствовать, нежелания просыпаться и порой нежелание жить. Я очень часто заметила работу и была свидетелем работы очень хорошего, сильного врача, хирурга. Денис Генрихович Агапов. Это не реклама, но хотя мне, если сказали, что его рекламировать, я с удовольствием рекламировала, потому что у меня много подруги прошли через его добрые, умные руки. Он очень большой мастер блефаропластики, мамопластики, ринопластики и другие вопросы. Он прямо работает и виртуозно, как художник, заново создает лица и мимики и помогает людям во всех проблемах. Он изначально, учитывая, что большой специалист по программе лор заболевания, и у него это тоже хорошо получается. Человек на ночь обследуется вот этими аппаратами, когда ритм сердца во время сна записывается. Доктор понимает, что реально есть такая проблема, которая ночью сердце останавливается, и потом назначается операция. Операция бывает очень быстро, как удаление аденоиды и гланды. В дальнейшем вот эти процессы, когда деформируются вот эти зоны горла, дыхания, там часто формируются такие коды, как в дальнейшем работающие элементы ревматизма. Человек, поражающий ангиной, фарингитом, ларингитом, в дальнейшем себя слегка обеспечивает все проблемы артритами, ревмоартритами, артропорозами, вот такими болезнями, потому что это все делается с изменением от хронического, от острого переходящей хронической ситуации. Я на самом деле очень часто сталкивалась с людьми, которые ночами храпят, и не только что у них сердце останавливается, я просто для своего интереса просыпалась, смотрела, порой снимала на видео, что происходит с человеком. У человека на лицо вот реально получается, что он по мимике, во сне вроде получается, по мимике он как будто проходит все круги ада. У него на лицо и испуг, и удивление, и агрессия, и импульсы. Вообще много чего можно понять, потому что это говорит о том, что насколько человеку трудно во время сна, и насколько его не только сердечко, там, и психология тоже страдает достаточно. Будьте внимательны, следите за вашими детьми в малом возрасте, если у них дыхательные проблемы возникают, или у них на носу аденоиды не исчезли, они должны со временем, после 3-го года жизни, переходить в форму рудимента и исчезать, поскольку они после 3 лет уже ни грудное кормление, ни другое не продолжается, и исчезают. Но если они остались и мешают ребенку дышать, и не только ребенку, я 23 года парня в медицинском институте, когда он во время похода в соседней палатке спал. Наверное, соседи никто не спал, потому что его храп достаточно сильно мешало людям, и он задыхался, мы боялись, что он просто вот задохнется. Обычно у этих людей часто отмечается смерть во сне, потому что когда сигнал от мозга идет остановку сердца, уже он прямо как во сне может умереть, и, не дай бог, никому ни с кем такого не случится. И вообще, даже в эстетическом элементе, вот, например, я храпящим человеком рядом не могу. Если я побуду в течение дня, пообщаюсь, я ночью обязательно пойду в другую комнату, если даже мне приходится когда-то в отеле находиться и с этим человеком, который сильно храпит, я лучше выберу двухкомнатные апартаменты, чтобы ночью можно было отойти и выспать, потому что ночью выспаться – это наше человеческое право, а если дальнейший день должен быть достаточно продуктивный, энергичный, радостный и с большим желанием ходить, двигаться, ночью мы должны хорошо спать.
Имейте в виду вот такие механические моменты, как капли капать, ой, на бок просто. Вот вы знаете, если два человека рядом спят, один должен спать, храпеть, а другой сидеть и каждые 5 минут их переворачивать на бок или сказать просыпайся или что. За что? Вот такие вот состояния, когда говорят, а ты меня разбуди, а что, я не должна спать? Я должна просто дежурить, именно следить, когда тебе будет плохо, когда будешь храпеть. Ну что за сон, если ночью 10 тысяч раз можно просыпаться и кого-то переворачивать. Хотя они, бывает, не просыпаются, во сне просто переводят дыхание и заново продолжает свой неполноценный и некомфортный сон. Я, конечно, маленькими вопросами хочу вам напомнить, что есть достаточно простые вещи, которые, если вы соблюдаете, лечите с малых возрастов, и когда взрослеете, не только вопросами возраста, какие-то другие болезни, вот и эстетические, и одни из важных проблем, которые обеспечение кислорода мозга и дыхательные пути, и сердечной системы можете поддерживать уже с малых лет. Я всем вам желаю здоровья и заново напоминаю, что никакие механические там колечки, бывает такое, нос устанавливает, как наушники, вот так кислородным баллоном вот это обеспечивается. Нет, это ничего не помогает, чтобы решать тонизацию вот этой внутренних мускулатуры, которые со временем опустились вниз и мешают человеку дышать. Если вы хотите жить дольше, полноценно, чтобы мозги ваши были хорошо работали и вам дали хорошие идеи, энергетику, желание жить и творить и быть всегда в бодром состоянии, обращайтесь к врачам. Обычно они решают, лор-врачи. Если они вам назначат удаление хирургическим путем, имейте, что в Санкт-Петербурге в своей частной клинике работает Денис Генрихович Агапов. Его все работы в жизни мной наблюдены. И я полной уверенности скажу, что он из вас сделает достаточно здорового и молодого человека в направлении самочувствия. Я вас люблю, желаю вам здоровья, счастья. Сегодня в Анталии отличная погода, легкий бриз с моря, температура где-то 25. Вчера было облачно, мы думали, что дождь пойдет. Конечно, мы уже на дождь не надеемся. Вот, дожди идут в Питере, иногда в Москве. Мне, конечно, это очень досадно, потому что родные не могут сейчас приехать, закрыты границы, очередной раз какие-то там вздутые проблемы с карантинами, с этими, хотя в Турции все нормально, все прекрасно. Путешествуйте, радуйтесь жизни, найдите другие варианты, общайтесь и, главное, берегите себя, будьте здоровы. Я вас очень люблю. Юлия Асланова из Анталии. До встречи!